Тогда туда иду. Так, хорошо. Так, что мы сейчас будем делать? Сейчас мы будем зажигать камин. Вот это сделаем вот так трубочкой, да? Вот туда бросаем. Удерживает огонь. Это очень важно в доме. Всегда. Тепло, большой огонь. Вот у нас такая чурочка здесь хорошая. Так садится. Ой, и наслаждаться теплом. Это так хорошо. С Новым годом! В Новом году желаю всем хорошего домашнего тепла, очага, уюта, здоровья, и чтобы у всех было все хорошо.